Сил 900 будет в машинах. Старшая пара стоит на старте. А тут есть поклонники BMW? А японский автопром? Nissan кто любит? <плёп> у меня Nissan, я тоже люблю Nissan. А? Маршал-стартер Дмитрий Мальдивский готов выпускать тебя. Сейчас готовится судейская коленная. Я хочу представить вам судейскую коллегию. Это опытные судьи, участник чемпионата э, предыдущих лет, Виталий Лютый еще известен как дом, представляет город Одессу, Сергей Сытов совсем не новичок в дрифтинге, он насмотрелся столько часов в дрифтинге, как в интернете, так и в живую, что его квалификация никакого сомнения не признает. Мне кажется, в трудови у него написано «Дрифт Годины», там тоже такие величезный. Можно, можно сказать, даже на пенсию можно походить с И глава судейской коллегии Юрий Новиков сегодня... Он сегодня главенствует у нас, и это международный судья, прибывший из Беларуси. Так что судьи готовы, ребята на старте готовы. Денис Шамин и Игорь Записной. БМВ против Ниссана. Глядачи, вы готовы?

Нормально дима пустили на трек для того, чтобы побаловать глядачів. Але все таки я чекаю, коли тут будет дуже багато дима. еще раз, и сейчас они должны показать явное преимущество кто-то над кем-то. Опять Игорь Записной едет первым на BMW, Денис Шамин на Ниссане черном 200SX догоняет его. Судьи готовы. 2, 2, 2. 3, 3. Берке, Arrow, І І так заново перезаєзді заїзд розворот Ооо! Это цей! Денис правил! Машини целы!

я хотел еще раз и БМВ, да и все остальные, поприветствуйте Игоря Записного. Огромное Сергей из Андермана, Сергей и Сергей Мистопи, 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 Ребята готовы к старту. Дмитрий Мальгиский дал старт. Славик Боровицкий сейчас должен сделать красивую подготовку. соперником должен справляться бело-желтый БМВ. Славик Боровицкий. Судьи готов. Старт! Шелл БМВ Е36 проходит на знаю, что сейчас одесситы, которые смотрят прямую трансляцию, с нетерпением ждут эту битву. Это легенда украинского дрифтинга. Первый чемпион Украины еще далекого 2008 года. Владимир Паладьев. На улице Одесс, после того, как профессиональные движки его пожурили в битве. Я знаю, у них в обоих иногда банка падает, поэтому может произойти все, что угодно.

Какая-то деталь торчит. Остановите его. Да. Ну что, да. зрители, понравился такой дрейф? Давай, добро пожаловать на пилотовую шишку! На все в порядке с пилотом, что все в порядке с бордом. А я вам говорил, что у кого-то банк не может упасть. Зараз на экране на разе можем увидеть Нужно, дуже нужно, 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 И мы увидим, нужно, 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 принять решение насчет того, чья же все-таки нужно, в этом контакте, потому что как нужно, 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 так и догоняющий пилот может и, только для того, чтобы догнать своего соперника быстрее. И такой вот Украинский. И также Шалин Денис у нас уже на старте. Он выступает в номерном рейсе 50 миль. И ведомый Денис Мо. В полуфинале, прошу прощения. Заканчивая простым охлаждением, так как у нас высокая температура сейчас, летние такие высокие температуры. И можно охладить автомобиль, а можно менять покрышки. И охлаждать автомобиль, значит, присылать это время. Поэтому до 10 минут пилот может находиться в закрытом парке, после этого ему будет...

Мені здається, буде важко і вони будуть дивитися повтор і буде досить суворе обговорення. А поки що давайте підтримаємо наших пілотів. Переглянемо. На Це за третє місце. За третє місце. за третє місце! Першого дня по чемпіонату України з Ріфонго. У мене знову таке питання до Олександра. Яка може бути температура гуми, резини на колесах? Ну це ж величезний перегрів, таке терця. Можна як, як думаєш, яєжні можна смажити? Так, для єчні це не вистачити. Ну, я сумніваюся, що хто-то заміряв покришки, яка у них температура після заїзду. Моментально заменить колесо невозможно. Оно слишком горячее, только в путь сварочных согрей пустыну очень большую роль играет качество самой покрышки, потому что именно в условиях перегрева сказывается высокое или низкое качество путем распада покрышки. Напомним, что генеральный шинный спонсор чемпионата Украины с дрифтингу – это Белшина. И наш спонсор гарантирует качество своих шин. Можно быть спокойным, если вы купите Белшину. Ну, нас боку тут идет еще что у нас третьим местом. Так, судьи приняли решение, но это решение будет объявлено, когда будет подиумное награждение. Поэтому мы сохраним интригу. Не вздумайте никуда уходить. Дмитрий Ильюк хрустнул своей кулачковой коробкой передач и тронулся с места. Аккуратно и красиво. Двое финалистов проезжают в трибун и поприветствуют. Делайте фотографию от в инстаграме Дмитрий Ивлюк и Алекс Головня. Это их просьбы в инстаграме. Друзья, это очень хорошая традиция. Пилоты витают вас за то, что вы пришли их поддерживать. Давайте и вы приветствуйте пилотов и учеников на Да-да, именно с ними будет возможность сфотографироваться сразу после подиума, потому что у них точно есть гарантия, кто-то из них будет первым, а кто-то вторым. Причому ви будете фотографуватися не з трибун. Ми зробимо спеціальне місце біля сцени, куди ви зможете підійти. І це буде дуже близько, ви будете прямо в центрі всіх подій, тому нікуди не тікайте. І знаєте, завжди приємно обняти пілота, який весь мокрий в шампанському. зараз да, чекаємо. <решит> Бачимо, онлайн трансляція бачить, що в нас є люди. І у нас є но... старт судді. Есть... Дай люди. Дай спина, <решит> Woo! <laughs>